А пусть и придется занестать нормально. Потому что тут, если ты падаешь, тут, конечно, можно нормально, крепко стрелять на бабке. Ну, в принципе, так и на любом мотоцикле. Я даю вам фору полчаса, встретимся на мосту. Газуйте. <laughs> О, <еба! смех> ну короче, все на минимум вроде поставили. За 300 налегке вот так, да-да-да! Ребята, всем привет! Сегодня мечта многих. У нас на обзоре Ducati Panigale V4. Мотоцикл, на который большинство людей, которых я знаю, большинство. Я недавно был точно таким самым. И совсем недавно такой мотоцикл один за вторым начал попадать ко мне в руки. Я, соответственно, на них газу даю крепкого. Периски выезжаю, катаюсь. И сегодня мы с Димоном решили снять второй выпуск нашего обзора и рассказать про этот мотоцикл вам. Мы, конечно, не мега эксперты в этих мотоциклах, но есть штуки, о которых мы хотим с вами поделиться. Понигали. Слышали многие, у всех это понигали ассоциируется с чем-то непонятно дорогим космическим. Во-первых, в Кате понигали есть очень много разных. Есть 9, 5, 9 8. Назар, 8 какая? Что? Да, блин, ребят. Короче, есть понигали 9, 9, Есть 12,99, 11:99, 8.9 какая-то. Запутаться можно в этих панигале. Панигали звучит очень красиво. А на самом деле, Димон, ты знаешь, что такое панигали? Не, не в курсе. Ты знаешь, это село в Италии вообще. No. Короче, это то же самое. Что если бы он выпускался в Украине, есть село Новая Сбуривка в Херсонской области. Nuovissima Ducat V4. Пацаны, дай бог, чтоб ехал -то каждый спортбайк вообще рулится как какая-то ракета, космолет. Он может менять свою, свою курсовую устойчивость. Вот так: вот просто ты едешь 200. Знаете, вот, как бываешь, с девочкой едешь на машине, она говорит: нам надо было направо. Так вот, на этом мотоцикле, если такое слышишь. Ты просто так заворачиваешь, и мотоцикл перестраивается полностью вправо. Сделали это благодаря тому, что поменяли... Что там, Димон, поменяли, ты не помнишь? Коленвал в другую сторону. Коленвал в другую сторону, короче, гироскопический момент какой-то. И вообще, двигатель взяли прототип с MotoGP, чуть-чуть изменили, сунули в мотоцикл и пи***ют. Нельзя это слово говорить, ты ругаешься на меня. Короче, едет очень крепко этот мотоцикл, так едет, что просто космос. Такое когда-то Ямаха пыталась сделать в 2009 с 2009 9 по 12 год. Сделали такую шляпу коня. Это вот эта эрка такая лупатая. Димон, ставишь ее, пожалуйста, чтобы пацаны увидели. Движки вылетают, что-то кричит. Не, когда-то оно типа было прикольное. Но сейчас оно такое себе. А вот у этих, у этих получилось. И реально получилось. Мотоцикл рулится, как какой-то космолет. Так что целый мотик? Покажи, расскажи. Я бы что там он прозрачный зелено. Смотри, первое, первое, что я хочу рассказать: зеркала резома. Это не спойлера, это зеркала. Видишь, вот так они выглядят. Это достаточно дорогие зеркала. Димон, и самое интересное, в них ни черта не видно, как да. ты ешь. Ни хуя. Вообще ничего не видно. Вообще ничего не видно. Но я понял, я не просто так стою стаканчиком с UPG с кофе. Я понял, для чего зеркала резома. Хлоп. И у тебя подставочка за 400 долларов для кофейка. Это похоже на интеграцию со старта, <laughs> <ты> как <кутива>, у понял? <laughs> ну, ну вот это вот реально, вот это единственное, что я вижу, какая способность этих зеркал. У Дукати всегда нестандартное решение по сборке. И, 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 Короче, они максимально какие-то непривычные эти мотоциклы. Например, у Дукати 959 аккумулятор. Дим, покажи, вот подойди просто на эту сторону не у этой модели, а у 959. Аккумулятор находится вот тут вообще, чтобы вы понимали. Это ж ебнис. E у всех нормальных мотоциклов это тоже нормальный. Снял сидушку, здесь аккумулятор. Тут снял сидушку, и там ничего нет, кроме надписи Ducati. Аккумулятор у этой модели находится вот здесь бак. Здесь вот эта фальш такая штучка. Она тут доставлена карбоновая. Дукати Performance, очень, кстати, такая недешевая. И вот тут ты открываешь четырьмя шестигранниками. Кстати, на, вось... на... на... не шестигранники, а восьмигранники откручишь и только там стоит аккумулятор. И Дукати, оно все собрано вот так. У нас был мото... момент с вот этим мотоциклом. Мы когда-то ставили сюда пассажирское сиденье. И оно не просто сюда ставится. Знаешь, вот как щелкнул и поехал. Не, ничего подобного. Механики снимают вот этот пластик изначально. Потом начинают ставить другой комплект пластика, который стоит ибо денег. Потом ставят сидушку, а потом говорят, ну сейчас поставим еще подножки. Димон, вот сюда крепятся подножки пассажирские. И на левую сторону она нормально становится, а на правую, короче, чтобы их поставить, надо снимать выхлоп, дядя, выхлопную систему. Но такой шарм и такая харизма и такой визуал, как у Дукати, но я не встречал ни в одном мотоцикле то, как он звучит на ходу, то, как он едет, как он рулится, тормоза. Вроде бы Бремба, вроде машинка Бремба, вроде там тормозные цилиндры Бремба. Но он так тормозит, вроде вроде бы ты собираешься остановить землю. Я вообще думаю, что э, вот эти погодные условия, климатические, там ледники тают, это из-за владельцев Ducati, потому типа, что сука накупили этих мотоциклов и вытормаживают землю. Вот я в этом вообще не сомневаюсь. Я я смотрю. А. Тут короче вот сидушка, да <кхм> и как бы колени, они и здесь тут. И тут цилиндр сразу. И как бы добрый день, да, когда наваливаешь? Нет, Или ты имеешь в виду за жару? Да. Не, когда наваливаешь, наоборот, обдувает. В тот момент нормально. Но если ты, не дай бог, заезжаешь где-то в пробку ага. и стоишь там больше двух минут, то добрый день там не то, что в ноги, там не в колени, не в ноги добрый день. Там в одно место не буду говорить, в какое добрый день. Там реально чувствуется такое подпекание. Но Этому мотоциклу можно, понял, потому что на нем ему можно давать под хвост, и он хочет тоже делать в, в ответочку. Ну, короче, технологичный очень мотоцикл. Настраивается э, тоже вот приборная панель, там, где, если перейти уже там от двигателя от этих всех вещей в электронику. Электроника такая б... и на мотоцикле. Приборная панель меняет цвет, в зависимости там, от освещения. Да? Потом настраиваются різні разные... Ты Ти подойдешь, покажеш, давай покажем сразу. Проворачиваешь ключ, смотри. Пошла диагностика мотоцикла. Хлоп-хлоп-хлоп. Це гарненько. Когда темное время суток, это все черненькое. Я сейчас на рейсе езжу, зажимаешь кнопку слева, хлопысь. Смотри, выскочила. И ты вот можешь себе, во-первых, выставлять, заходить сюда в настройку, все менять в режиме рейс. Можешь опускаться спорт, э, стрит, рейс, спорт, стрит. Ну и, короче, возможность вот этих регулировок, она бесконечна. Ты можешь себе выставлять трекшн, АБС. Так, подожди, вот CV4, да? CV4. А что у него крыло там, я знаю, значит, на v 4 s оно черное? Доставлялось просто. Это все то, что, за что платили деньги и что докидывали. У этого мотоцикла менялся амортизатор задний, Оллинс, именно у этой. В стоке ага другой стоит с регулировкой тут менялся Нет. демпфер э, стабилизация руля чтобы не разбрасывала на на расколбасах ага. закидывалось крыло переднее такое же как в э, 4s ну и там чуть карбона досыпалась крышечка вот это докидывалась подножки с регулировками спортивные кстати очень немаловажно когда говорят не на мотоцикле не комфортно неудобно покупаете вот такие подножечки себе тут есть разные отверстия они меняются они меняются. Ты либо ниже, либо вперед, либо назад. И ноги перестают затекать. Конечно, если вы купили стоковый мотоцикл, то вам там, не знаю, и в жопу будет жарко, и, короче, все решают деньги. То есть тюнинг надо тюнинг, делать. Тюнинг, да. Ну, так же, когда ты толстый, знаешь, есть, тот ты толстый. А если у тебя есть бабки, то ты масик. Ну, все то же самое. Мотоцикл с нереальными возможностями для тюнинга. Там можно его засыпать, делать полностью карбоновым одевать сидушку, снимать сидушку, стеклышко. Ну, короче, Дукати это умеет, и они это умеют продавать очень круто. Ты, когда к ним приезжаешь, это как какая-то сходка, я не знаю, там начинается этот перформанс, Дукати, понигали, какие-то вот эти слова я еще знаю, а там а, как начинают разговаривать, да, так хочется, да, да. что ты к иностранцам попал. Special Edition. Да, Special Edition, еще что-то. Я вспомнил, 899. 899, да, да, да. да. 899 Вспомню, это тоже. дату. Это вообще как симбиоз какой-то работает, салон продают, тюнинг ателье делают, продают, эти все это покупают, ставят себе. Какие-то бачки резома, там еще что-то, какие-то, блядь, поворотнички резома, какие-то втулочки. И они все об этом трусятся, они готовы об этом разговаривать часами. Я никогда такое не любил, я стараюсь э, больше кататься либо по Бориспольке, либо по Чайке, либо еще где-то. Поэтому я в, этом, в, в этих названиях много вам не расскажу. И слава богу. Так а что вообще? Це мотик для трека, правильно? Ну вообще да, но это спортивный мотоцикл. Ну, да, надо... ну ты представляешь его ложить на бочинку и вот сюда падать так легенько. Расскажу тебе. У нас на Чайке когда-то в Украине, в Киеве, были спортсмены, которые выезжали на таких мотоциклах. Только выезжали на электронной подвеске, на S-версии. Так вот там был прикол. Чайка, она у нас такая не очень хорошая. И там была ошибку на приборке. Мотоцикл, мотоциклу не нравилось там ехать. Такое было. На обычной подвеске тоже на, на больших ходах его там раскидывает в режиме спортивном. Поэтому вот у нас их не особо любят не только потому, что они дорогие, у нас есть пацаны, которые могут заплатить за это денег. Каждый за свой результат. Но строится, настраивается мотоцикл сложно. У него переизбыток мощности. Короче, мотоцикл классный, но он мощный и на наших треках его не особо любят. В Европе их используют. Там есть гоночные команды, в которой ты заходишь, там 8-12 мотоциклов понигали стоит. Такое есть. Ну, конечно, ты прав. Если ты упадешь, капусты придется занестать нормально. Потому что тут, если ты падаешь, тут, конечно, можно нормально, крепко стрелять на бабке. Ну, в принципе, так и на любом мотоцикле. В общем, пацаны, я даю вам фору полчаса, встретимся на мосту. Да? Мост 800 метров. Все, давай, езжайте, езжайте. Газуйте, газуйте. Ой, еба! Все, пол полчаса пошло, форы. Пуск. Зацените. Ну, красиво же, но посмотри, как оно работает. Ну, сейчас будет самая интересная часть. Это лютый навал. Сейчас будем делать 299. Так, пацаны, рейс. Самый сильный, самый сильный режим. О, я заснял давай вин обратно буду. вот это мотоцикл а посмотрите торможение двигателем просто секунды отпустил газ все 150 вот это наконец-то я разобрался в этих настройках а тоже вообще не ехал никуда Фух. Кстати, коробка переверты, все в обратную сторону. Двухсторонний шифтер. Просто скидываешь, перегазовками опускается. Третья, вторая. А ну, газ. Абсолютно. Какой он просто охуенный. Пацаны, тормоза. Ну, блядь. Ой, нельзя матюкаться. Тормоза, пацаны. Рулежка. Это всех систем, это просто невероятная тема. Смотрите, 150, раз, два. Привет, пацаны, привет. Фух, фух, фух. Ух! Смотрите, как рулится. Раз, повернул и все, я в повороте. А ну, маленькая, сюда! А тут все осторожно! А осторожно! Погнали раздуплять батьков. Погнали. Это кайф! Аж дыхание запило. Мотоцикл на легке за 300, просто значение убирает. Круто! Очень быстро набирает мотоцикл. Гоночный настоящий мотоцикл, спортивный, не шляпа коня, а настоящий мотоцикл для настоящего мужика, для настоящего человека, который хочет ездить, а не стоять, нагонять. Мы переместились на новую локацию. Теперь я смотрящий за. Что это? Око. За око, за око. Ой-ой-ой, яка в кадр залетает. Да, ты что, это, это Феррари в мире Матизов. А это наш стих гоночный. Короче, Димон, что я хочу рассказать? Потенциал двигателя просто. Едешь 2.9.9, потом черточки и потом ты понимаешь, что ты шуруешь за 300, а там есть еще куда ехать, и он едет, этот мотоцикл, и едет так крепко, рулится. Ну, короче, ты это все увидишь за упрошки, я надеюсь, что там все записалось. Потому что ты едешь по 300, и ты такой, заверну сюда, и такой хлоп, и заворачиваю сюда. То, что я, в принципе, вам и рассказывал. Наконец-то мы убрали эти настройки шляпочные, которые мне кто-то наклацал. И мотоцикл поехал, он и на заднем там приставал. Ну, короче, реально раскрылся потенциал мотоцикла. Я получил море удовольствия. Ти кайфанул взагалі? Да я взагалі кайфанул. – А що mm -hmm. ти с що ти скажеш по поводу, коли я там э, за приїжджав да змієлі встигли тебе зняти, там буде видно. Ми спочатку знизу знімали, а потім забігли mm -hmm. Я бачив, ви справа стояла. А ще знаєш, що прикольно? що на мотоцикл дивляться абсолютно всі. Лайки там. Я не знаю, чи буде це видно, десь записано. Люди підходять, дивляться, з машин пальці висовують. Ну коротше, прикольний мотоцикл. Навіть на ходах на скоростях його бачать. Крутий мотик, крутий, мені дуже подобається. І тут ми плавненько переходимо до випросу. братіка, що в тебе за мотик? Ducati Дукаті Гіпермотар 1100. На то теж треба обзорчик сняти буде, так? Да? 1100? Ну якщо людям цікаво, можемо сняти. 1100 ЕВ СП. Кстати, Назар на цьому ЕВ СП непогано на задньому колесі лупашить. О... Він, він в цьому плані молодець. Це вже буде хороший контент, так? Да? Та ми можемо на всьому лупашить, але, але не завжди хочемо. Так, да, і не завжди рівно. Так, <laughs> да, це теж правда. Що, побачимося тоді в наступних серіях?